Знание точного срока смерти дает нам возможность смотреть на жизнь как на неисчерпаемый колодец. Хотя все в жизни случается лишь некоторое количество раз, причем на самом-то деле очень большое количество. Сколько раз ты еще сможешь вернуть вечер, ставший такой глубинной частью всего твоего существа, что ты даже не можешь представить себе жизнь без него. 4, 5 раз, может быть даже меньше. Сколько раз еще ты посмотришь восход полный? Раз 20. Все равно жизнь кажется бесконечной. Ég vil ekki svo oft. Hversu oft myndu sér fullan mánar í svo henni? Kannski 20 sem. Samt verðist allt óþrjóðilegt.